Пастернак. Весна в лесу. Отчаянные холода задерживают таяние. Весна позднее, чем всегда, но и зато нечаянней. С утра амурится петух, и нет прохода курицы. Лицом поворотясь на юг, сосна на солнце жмурится. Хотя и парит, и печет, еще недели целые дороги сковывает лед, корою почернелою. В лесу еловый мусор, хлам, и снегом все завалено. Водою, солнцем пополам затоплены проталины. И небо в тучах, как в пуху, над грязной вешней жижицей застряло в сучьях наверху и от жары не движется. Вот такое веселое стихотворение. «Весна в лесу» у Пастернака. Спасибо вам.